По последним данным, которые проходят по Краматорску, в любом случае, уже у них анархия, похоже, прекращается. По всей видимости, уже из пяти республик ДНР, например, останется две, может быть даже одна, по четким военным руководствам. В том же Краматорске действовала четыре как минимум разрозненные группы, которые ловили рыбу в мутной воде. Часть уже лидеров этих групп арестованы, либо вот их каким-то образом гнобят. Представители криминальных группировок, поговорю по Краматорску, лидеры криминальных группировок, которые вначале поддерживали захваты, они уже, их нету в Краматорске. Один, я знаю, уехал в Крым, второй был в бегах. Ну вот, возможно, одного из них захватили в плен. И он находится в славянском СБУ. Поэтому они уже начинают у себя наводить порядок и, скорее всего, в общем-то, делают военную свою организацию, республику.